И породил Таргамос 8 сынов. Имена их Гаос, Картлос, Бардос, Мавакан, Лекан, Эрос, Кавказ, Эгрос. Но сразу после освобождения поделил Таргамос земли свои между 8 этими героями. И досталась Кавказу северная часть Кавказа, от границы земель Лекана до берегов моря Понтийского. Меж сыновей Кавказа лучшим и избранным был Дзурдзук, сын Тирена. И явился Дзурдзук в край ему отведенный Кавказ, и нашел там места великолепные, и воздвиг город, и нарек его именем своим Дзурдзук. Парнооз в жены взял деву из рода племени Дзурдзуков. Батоннишвили Вахушти. История царства грузинского. Проснулась Грузия. Родной народ восстал. Восстал родной народ от Каспия седого до черноморских вод, замыслив в добрый час освободить от мук великий наш Кавказ. Благословен народ, свой меч поднявший снова. Илья Чавчавадзе. В анналах незапамятных времен, как радужный и чистый детский сон, как первый луч в рассветных каплях роз, сияет лик твой, пращур Таргамос. Величественный, мудрый, ясный он, иной свет в крови его зажжен. От Иофета, от Аванаана, он семя их, глоток небесной манны. Таршиса сын, он часть его брони, вокруг него потомки, вот они. Гаос, Картлос, Бардос, за ним Эрос, Кавказ и Мавакан, Лекан, Эгрос. Они душой впитали с малых лет одной из вечной мудрости завет. Жить в кровном братстве и крепить союз, благословляя неразрывность уз. И разделил меж славных сыновей владение отец, никто мудрей и справедливей не решал, чем он. Удел Кавказа. Из 8 сторон Кавкасиони, северная часть, дабы его заботливая власть украсила благословенный край. Люби его, лелей и охраняй, сказал отец, урок иным отцам, иных времен достойным мудрецам. Кавказа ветвь дала обильный плод, потомство множилось из года в год, но лучшим и храбрейшим был Дзурдзук, гроза врагам, друзьям надежный друг. Он никогда в бою не отступал, он родину войнахов основал. Он по завету, по словам отца, родство и корни помнил до конца. С Картлосом отражал спиной к спине врагов набеги он в родной стране. И было в радость братьям сознавать, что эту цепь врагам не разорвать. Не забывали первородство свет, их внуки, внуки внуков много лет. Эх, где ты, древней мудрости свеча, твоим сиянием озарясь, плачась, не изменяя слову своему, стояли насмерть братья. Потому никто не мог их в мире победить. Но ничего не может вечным быть. Надежной дланью защищенный край трудился в мире, и от вражьих стай не ждал народ ни смерти, ни огня, ни темной ночью, ни при свете дня. И каждый знал, любимая страна единством братьев оборонена. Война между Россией и Чечней напоминала твой сон, Илья Святой. Свободным хочет, вольным быть Кавказ. Выходит, он намерен жить без нас. Так разрубил с плеча великорос еще в былые времена вопрос. И если нам свобода дорога, раз навсегда должны изгнать врага и с верломной воевать ордой по воле не своей, а по чужой, поскольку север лакомый кусок сам не отдаст, таков его зарок. Но нам терпеть доколе, жаждет враг всех нас повергнуть в смертоносный мрак. Нет, не надейся, это наша твердь, мы не отступим. Благостная смерть, когда она настигнет нас в бою за отчий край, за родину свою. В войнах и поднимают знамена, кляня в душе дурные времена, обманов,
крови непосильный груз, насильственно навязанный союз предателей, подлейшую из каст, злодеям продающую Кавказ, хремет ломая родине своей, чтобы удержаться в креслах попрочней, набить потуже брюхо и усы, держать торчком, служа врагу, как псы. Вам не понять, лакеями служа, слова Ильи, Акакия, вожа, Батонишвили, гневную борьбу, и Соломона скорбную судьбу. Казбеги, вдохновлявшего народ, Какуцу, что иной и ныне нас зовет, под знамя против общего врага. Нет, вам лишь ваша шкура дорога. И ни Мираб Кастава, ни Звияд от раболепства вас не отвратят. В тумане лет сокрылись дни, когда враги и наши села, города терзали. Душам праведным бойцов врата небес открылись и отцов, и деда вновь смогли бы они обнять, а нам дано с надеждой лишь взирать, как свет и тьма схлестнулись, тьма и свет, и битве той конца и краю нет. Смотри, Халуй, смотри, шакал и ты, храбры сердца войнахов и тверды. Сыны Кавказа, гордые идут, под пули смело, милости не ждут. Их кровь бурлит, и стынет в страхе враг, повергнув города и села в прах. И сам захватчик в пекле том живет, и пусть ядро в пещеры, в скалы бьет, не поведет и бровью молодец, ему поможет в битве сам Творец. Войну войнахам затащили в дом, и каждый у порога встал с ружьем. Постиг войны науку стар и млад, и неприступной крепостью стоят. Смотри, земля, рекою льется кровь чеченская, пылают вновь и вновь леса, поля, хлеба, дома окрест. Защитники несут свой тяжкий крест, геурами навязаны извне, в стране вершин, бурливых рек стране. Чью душу этот ужас не пронзит? Найдется ли здравомыслящий грузин, кто равнодушным взглядом обозрит дымящийся кровавой бойни вид, в ком соучастие не проснется дух, не содрогнется зрение и слух, и кто, идя на поводу врагов, им подпоет: не наша эта кровь, иной закон у них, и Бог иной. А русский, он единоверец мой. Нет, враг перед ликом справедливых сил, тот, кто чужую землю захватил, тот, кто народы возмечтал стравить, ослабить, обескровить, покорить, кто иноверец, патриот страны, или тот, в ком сердце и душа черны. Мы жили рядом испокон веков, как братья мы делили стол и кров. Так нам единый завещал Отец, и пусть в пещерах каменных сердец не расцветет безбожная мечта, что если верим мы в завет Христа, а их пророк, Мессия, Магомед, врагом грузин чеченцу будет. Нет, мы все кавказцы, родились мы здесь, в горах, что подпирают свод небес. Мы друг пред другом никогда виной не запятнали дружбы вековой. Пусть недруг знает, нечего делить нам в этом мире. Вместе, рядом жить судил Господь. И белый цвет одежд мы выбрали как знамение надежд, как средоточие дружбы, не вражды. Грузины мы, но братья кабарды, войнахи и абхазы, ингуши, одна мы кровь, наш друг, наш дух несокрушим. Аварцы, леки, твой шатер, Алан, татар аулы, родники армян и карачаевских лесов краса, которые ласкают небеса. Шапсуг и адыгеец, и черкес, один Кавказ нам родина, и без него не впрок нам хлеб и соль. Одна у нас надежда, радость, боль. Не обмануть кавказское родство. Отравленные стрелы, кто в него нацеливает, ясно видим мы, кто хочет вернуть нас во мрак тюрьмы и на перу кровавом опьянить, в междоусобной драке разобщить, похоронить расколотую рать и на могилах розы собирать. Кто хочет нас стереть с лица земли, чтобы мы с собой навеки унесли единство воли, благодатный дар. Вот для чего войны зажжен пожар. Не скудел потомством Таргамос,
Сыны его не проливают слез. Вливаясь в братский, мужественный хор, они идут в ущелье дальних гор, готовы жизнью жертвовать своей. И рядом с ними жен и сыновей стоят ряды. Изменников здесь нет. Измене пуля в лоб один ответ. Кому ошейник жалкого раба не мил, того удел святой борьба. Тот, как Шамиль, как славный шейх Мансур, тот, как Джахар, как юноша Авлур, не устрашась, пойдет на смерть в бою и в битве души закалит свою. И Бог его поддержит в смертный час, на небесах за подвиги воздаст старицею и будет рядом с ним со знаменем стоящим боевым. Я думаю, какой же грех нашли они в народе крошечной земли, что вызывает в них глухую злость, холодную, упрямую, как гвоздь. Взамен того, чтобы Господу служить, свою страну в темницу превратить. Они с успехом умудрились вмиг и вечно точат зубы на других. Что их дразнит в чеченцах, что ярит, убийством пробуждая аппетит? В руинах Грозный, дым кругом и тлен, от древних зданий не осталось стен. Все мало вам, геуры, без людских, среди развалин сельских, городских, вам люб собачий вой в пустых домах, проклятие в непрощающих глазах, поруганных невесток, матерей и ненависть из окон, из дверей. Зачем вам разум сатана затмил? Зачем, хвалясь избытком черных сил, стреляете вы в стариков, детей? Империя, сколь на душе твоей великий грех лежит, но будет день. Тебя накроет поражение тень, пролитой кровью захлебнешься ты, и, собирая траура цветы, узнаешь, что такое месть сполна, во всей красе к тебе придет она. Но нам сегодня горько и темно, просвета, утешения не дано. Глядим мы со слезами на глазах, как наши корни разбивают в прах. Войнахи, раньше мы испили яд, горчайший яд войны, когда горят дома и разрушения, грабежи, свой правят пир, замешанный на лжи. Свободы драгоценные цветы лелеяли в ее доле красоты. Мы раньше вас, но верломный враг нас обманул, нарекши словом раб. Нас раньше покорил великорос и черным снегом траура занес. Надежды наши, помыслы, мечты, Чечня, все это видела и ты. К свободной жизни волею сильны, достойны были мы своей страны. Но где герои нынче? Кто пленен? Кто в райские чертоги вознесен? Кто на чужбине горький, черствый хлеб свой добывает? Город наш ослеп. А мы живем, запятнанный грехом, и спим, пока не грянет снова гром. Удач тебе в сражении, войнах. Народ, в единый собранный кулак, насильников, геуров победит. Ой, если б наш народ был так един! Придет ли день, когда сотрем пятно стыдобища, налипшее давно? И ворога, нашествие чумы, за 9 гор когда отбросим мы? Пути закроем гибельным ветрам. И как желал Илья мудрейший нам, увидим ли в грядущие года Кавказ отныне вольный навсегда? Подчас дивятся, что беда Чечни? Бойцам иных племен идут они с оружием в руках, прибалт, монгол, таджик, афганец и кобзарь-хохол, иранец, пакистанец, все сюда, сириец, иорданец, никогда не сожалея, что ввязались в бой, где можно поплатиться головой. Закон и вера разные у них, больших и малых, что же их роднит? Дела свои, имущество продав, оружие они везут туда, где каждый день стрельба, бомбежки, дым, где умереть почетно молодым. Война перехлестнула рубежи, и ясно многим, что державе лжи уже непобедимой не бывать, и едут братьям в битве помогать. Державы покорежена броня, ее крушит мятежная Чечня. Не может изумленный мир понять, как всю Россию маленькая рать в рыдание повергла. Не с числа, здесь грузу 200,
скольких унесла здесь смерть мальцов, едва начавших жить, с того, что надо в армии служить, и, может быть, самим врагам в душе в победу и не верится уже. Нет, без корней народу невдомек, что сироте Чечне отводит рок, стезю героя пред планетой всей, что служит миру на глазах людей, себя без страха в жертву принося и грязь медвежьей лапой унеся, уразуметь не в силах ренегат. Кавказ– оазис, где чужой солдат пристанища вовеки не найдет. Свободы здесь фундамент и оплот пред русским непокорная Чечня. Он думает, весь мир против меня. И сам не рад, что в это пекло влез, где ему нужна поддержка позарез, как в море, за соломинку держась, в агонии растрачивает бас. Нет, невдомек народу без корней, пришел конец империи твоей, и не сегодня, завтра рухнет в прах, падет колосс на глиняных ногах. История побьет их карту, прочь на свалку бросит и покроет ночь. Все грезы о господстве мировом, одной надеждой этою живем. Поток кипящей леты унесет гордыню их, победа к нам придет. Несокрушима вера и крепка, настанет час неправого врага. Он будет изгнан навсегда, и не вернется больше никогда. Вот почему бойцы к тебе, Чечня, спешат и ночью, и при свете дня. Нет худшей доли. Без пощады, без перерыва тешится Арес, стрелу пуская за стрелой в Кавказ. И биться вынуждает нас. И не устанет кровью он марать зеленую кавказскую тетрадь. Теперь заглянем в прошлое страны, которую терзает бог войны. Уже 4 века то взойдет Ичкерии звезда, то в день уйдет. Мучение длится, рубится герой. Злодей войдет в доверие порой и вновь нарушит слово, никогда не каясь. Он без совести, стыда и не щадя ни женщин, ни детей, свирепствует. На то он и злодей. За что он мстит? И чем не угодил ему народ, что из последних сил противится судьбе, клейму раба? Смерть лучше, чем подобная судьба. Не отделяют жернова войны от плевел зерна. Всем равно страшны слова, звучащие, как приговор. Неважно, ты хозяин или вор. И не возьмет дуреха пуля в толк ни лжи, ни правды. Как голодный волк, она несется к цели. Вот он, шанс. Захватчик с дуру думает. Сейчас, устав от битв, разрухи и смертей, от стонов стариков, от слез детей, уже почти в агонии от ран. Противник скоро сдаст Урус-Мартан, за ним Шали, а следом Ведено. Сдаст все, что решено, не решено. Трещит по швам недавней веры храм. Ему я уважение дан не воздам, и милосердие пошлю лучи. А он от городов в ответ ключи с поклоном на подносе поднесет. Так мыслит враг, но все наоборот. В тот час, когда размякнет враг, в душе надеясь, что Ичкерии уже, пожалуй, сломлен дух, получит вновь, как встарь, за око, кровь за кровь. Вспять повернется времени поток, опять впитает за глотком глоток. Земля горячей крови, и опять в войнах пойдет геуров убивать. В ответ на штык, вонзенный в сердце той единственной земли, земли родной. Закон войны правдив, отбросим ложь. Что сам посеешь, то и сам пожнешь. Вот летопись былой войны. То был великий день, чеченец победил. Захватчика медведя волк задрал, и русского накрыл 9-й вал. Земля и небо для него слились в единое. Медведя волк загрыз. В войнах столицу Грозный возвратил. Сдержал свое он слово. Победил. Не зря чеченцев вдохновлял портрет великого Джохара. Сонмы бед для русских войск, плоды его ума, средь бела дня для них застала тьма. И содрогнулась армия, застыв, колонны танков в бегство обратив. Народ-защитник их испепелил, скопление беспорядочных могил, оставив в Грозном. Знамя поднял он, и враг, что был всемерно посрамлен, забыл самонадеянность свою.
и хвост поджал, утратив честь в бою. Так разум мощь оружия победит, учил еще библейский царь Давид. Но ошибется горько тот из вас, кто верит в басню, что настанет час, когда свирепый северный медведь полюбит рассуждать, а не реветь, что перестанет всех вокруг пугать и всякий день оружием брецать. Амбиции свои отставит прочь, имперский дух сумеет превозмочь, что изберет не хищнический путь, а будет мирно жить когда-нибудь. Не обольщайтесь, этого вовек вам не дождаться, как течение рек не повернуть, как не старайся вспять. Имперскую гордыню не унять, черна ее душа, подвластна лжи, полна коварных помыслов ханжи. Она, не зная отдыха, одной, живет безостановочной борьбой за власть над всем. Будь близок ли, далек, империя придет на твой порог. И пусть пред Богом прав ты, все равно, будь начеку. Кому не суждено иметь с Россией дело, трезво бди. Ей палец в рот не вздумай, не клади. Там Ирод жив, там жив Нерон, Пилат. Там наготове крепкие стоят капканы и ловушки, и селки. Будь начеку, не спят твои враги. Печалюсь я, войнахов ослепил победный фейерверк, избыток сил. Увы, не впрок тебе пошел в войнах, витать не время было в облаках. Ведь не потерпит поражения рос, как заяц, ноги он едва унес, очухался и принялся хитрить, лукавство расточая, убедить, желая всех в намерениях благих. Стиль испокон веков такой у них. Чего добиться не сумел в войне, наладит в кабинетной тишине. День назовет он ночью, зло добром, войною мир, и убедит потом других в своей исконной правоте, построенной на черной клевете, окольную тропою обойдя, прямую цель из-под тишка вредя, не применет в любое время он сменить окраску, как хамелеон, продажным душам, что попутал бес Иудиных серебряников блеск. Милее жизни, сколько их вокруг подкупленных, и стало ясно вдруг, смыкается позорное кольцо, и потеряла нация лицо. Предателями сведена на нет вся сладость достижений и побед. Публичную пощечину влепив Ичкерии, Россия новый миф придумала. Запомните, без нас спокойствия не ждите ни на час. Здесь, на земле глупцов и дикарей, внемли планета, дьявол у дверей. Адамово потомство лютый враг, ислам нам угрожает и Аллах. Запомните, и грешный, и святой, рассадник терроризма за грядой чеченских гор, их вера, кровь и смерть. Всем, кто не с ними, там паучья сеть. И если волю хищникам дадим, то сами в эти сети угодим. Наивно человечество порой нелепых сказок хитрою игрой заслушавшись, проверить не спешит, кто точит меч, а кто готовит щит. Как муха превращается в слона, оно не видит, словно пелена, туманит взоры, дым войны далек. Что ж, можно спрятать голову в песок, как страус, но такой самообман, о жители благополучных стран, вам обойдется дорого, когда пройдет и слепота, и глухота, раскаетесь в мгновение ока вы, и песню любви затянете. Увы, те славословия жертв не воскресят, поскольку руки уж умыл Пилат, топор обрушен, жертва казнена, лежит и стынет на земле она. И сколько раз свистели топоры в жестокости бессмысленной игры. Все, что пишу я, правда без прикрас. Премного грешны мы, смолчав сейчас, когда грузин врага в штыки встречал и кровь лилась, мир точно так молчал. Теперь все повторилось. Ложный слух, что близок мир, унял войнарский дух. И снова Рос пошел стрелять, рубить, чтобы позор победой искупить. Тщедушный, неприметный человек, вся злость его, как в летний полный полдень снег, обрушилась нежданно на народ чеченский, и второй открылся фронт. На этот раз иной царил настрой. У сеятеля смерти в сердце, в бой он шел зубами грозно скрежеща, реванша в ярости слепой ища.
Уже Джахар покинул этот мир. Уж был чеченцам белый свет не мил. Иуды и язвы гнойные Чечни уже торжествовали в эти дни. Кто вел врага на братьев и сестер, кто вечно на себя навлек позор, кто погубил отечество, родню, кто в царство смерти превратил Чечню. Вершины, склоны гор олеют вновь. Не лучше рассвета это кровь. И снова в черном женщины бредут, и снова и новых жертв в отчаянии ждут. Эльбрус нахмурил брови, и во мрак вновь погрузилось солнце. Лютый враг неистовствует, беженцев поток несется с гор, и бурен, и широк. И не тупится гибели коса, и темные рыдают небеса. Нет выхода, и вновь восстал в войнах. Молитву произнес велик Аллах, оружие взяв наперекор врагам, защитникам, долинам и горам, он стал в пучину ринуться войны, один, как все, отечества сыны. Котел войны дымясь кипит опять, и ей конца и краю не видать. Идет война, хоть ныне времена иные, хоть неправедна одна. Идет война, и так тому и быть, чеченцев дух и волю не сломить, и пулями любовь к земле родной не расстреляет чужеземец злой. Готов с собой пожертвовать в войнах, и до тех пор не кончится война, пока с похмелья Ваня не поймет, пора давать с Кавказа поворот, пока не брякнет Вася с пьяных глаз. Бери шинель, прощай, чужой Кавказ. Хотели мы здесь трон соорудить, да не судьба, пора уж уходить. Ярмо на них надеть не удалось, и воцариться здесь не довелось. И что сказать, история тебе? Какие вехи в горестной судьбе еще готовишь горцам? Что сказать? Тебе, потомок, что мне написать, чтобы тебя в грядущем защитить, броней непробиваемой закрыть? Нет сил моих на это, но читай заветы предков, как беречь свой край. О том расскажет Картли житие и мудрость, что завещана Ильей. Вовеки не узнает жизни вкус ни малодушный, ни поганый трус. Служи достойно родине, притом не забывай лжеца изгнать кнутом, и сорняки полоть не забывай. Свободы, братства и единства знай, и помни смысл на этих 3 словах стоять Кавказу гордому в веках. Должны друг другу мы светить в ночи, да не погаснет пламя той свечи. Иначе слабы и разобщены, погрязнем вновь в пучине той войны, навязанной извне, и покорит нас враг, и гнезда наши разорит.